В настоящий момент времени, вот сейчас мы с Николаем Александровичем были там возле непосредственно эпицентра горения, который сейчас там находится отсюда. Это выглядит гораздо более устрашающе, чем изблизи. Где-то мы в 50 метрах от этого были. Горят практически только подорвавшиеся с утра баки. Пару часов назад пожарники зашли и потушили все, что касается от водоема вплоть до забора с баками. И в настоящий момент груз, нет угроз ни для базы второй базы нефтяной, ни для складов военных, которые находятся по другую сторону. Если так ситуация будет развиваться, продолжаться, мы надеемся, что так будет, то мы видим, что ситуация с этим кризисом завершится в ближайшие 12 часов. Кроме того, пожарные перешли к более активным методам, и это позволительно теперь в этих условиях. И потихонечку наступают на, на огонь. Здесь нельзя э, заниматься шапкозакидательством. Приоритет мы поставили это безопасность э, самого процесса пожаротушения. Если это будет гореть на 2 часа дольше или на 3 часа дольше, это нас не слишком беспокоит. Важно, чтобы огонь не распространялся. Э, важно, чтобы э, два объекта нефтебаза, которая перед вами и э, военная часть, не подверглись э, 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 эскалации со стороны огня. И второе, нам важно сохранить людей. Как мы и говорили с утра, есть две версии. Одна умышленный поджог э, или у, у, умышленные диверсионные действия. Вторая это э, производственная халатность. Процентов 80-90 мы все-таки даем на производственную халатность. При технологическом процессе э, было, доп, были допущены, скорее всего, ошибки сотрудниками и э, произошло возгорание. Второй уровень наших э, претензий и подозрений здесь заключается в том, что собственники этого объекта, к сожалению, слишком поздно обратились за помощью к профессионалам. И третье, в отличие от вот этой базы, как она называется, КЛО, Кло в отличие от базы Кло, запасы пены, запасы воды на базе БРСМ были отсутствовали, так скажем. В этой связи даже когда прибыли жарные, то им пришлось брать воду за 3 за три километра. Это привело к До ситуації, яку ми зараз видіємо. Полягаю, що в этот кризис буде локалізований. Ближче 12 головне завдання. Ми додатково прокладемо магістральну лінію, забезпечуємо безперервну подачу води і потихеньку почнемо полум'я відтискати з тильної сторони бази. Орієнтовно 12 годин ми будемо робити все для того, щоб все це загасити. Така надія в нас є і це, це наш прогноз.